Я Биекенов, здравствуйте, я Биекенов Кайрат, старший тренер сборной страны. Атанас Маваевна, мы общаемся уже на протяжении больше 10 лет. Мы вместе работали, потом, более 7 лет вместе были. Потом после того, как мы начали принимать это тестирование, потом эти БАДы, на данный момент хочу просто похвастаться, сказать, что на данный момент у меня в этом году, сейчас 2023 год, у меня была аллергия с 1996 или 1997 года, что только я не делал, куда только не ходил, благодаря БАДам, которые вот Атанас Маваевна мне это прописывала, благодаря этому аппарату я на данный момент, в этом году, в 2023 году у меня просто ничего нет. С каждым годом было получше, тот был на минимале, в этом году вообще нет, и, как я не знаю, аллергия, она, как говорят,